Всем привет! В этой рубрике я коротко и практически на ходу отвечаю на ваши вопросы или просто делюсь своими мыслями по теме криптовалюты и складываю их в отдельный плейлист. Поехали! Ты применяешь стратегию ДЦА, я пробовал, но не получается, не хватает терпения высиживать долго. Что думаешь по этому поводу? На этот счет мне нравится, есть выражение такое по-английски, звучит оно так: If you are failing to plan, you are planning to fail. По-русски смысл в том, что если ты не сделал никакого плана, то по сути дела ты планируешь поражение. Так вот, разумный подход должен состоять в том, вообще в жизни, что необходимо делать планирование. И, естественно, в идеале надо уметь строить планы долгосрочные. Чем более долгосрочный план ты выстроишь, тем больше шансов, что у тебя решения будут осознанные и взвешенные. Планы, безусловно, могут быть и долгосрочными, и краткосрочными, и, в общем-то, так это и происходит, и долгосрочные планы разбиваются на более короткие цели, и параллельно с этим ты выстраиваешь и свои стратегии, то есть ты выстраиваешь долгосрочную стратегию и плюс какие-то более короткие тактические шаги. Что касается вопросов инвестиций, долгосрочные инвестиции в криптовалюту на сегодняшний день на своем уровне, я считаю, самая лучшая стратегия — это ДЦА. Описание ее здесь можно посмотреть по ссылке. И по этой стратегии я рекомендую всем делать инвестиции в размере примерно 5-20% от ежемесячных сбережений после всех выплат. Я для себя этот порог определил в 20%. То есть 20% от ежемесячных сбережений я направляю на такие покупки, разбитые на 4 части, и делаю эти покупки каждую неделю. Тем не менее, если для тех людей, особенно для кого тяжело сидеть в долгосрочной стратегии, больше ничего не делать, и при этом этот человек располагает достаточным временем, можно параллельно еще вести и краткосрочную спекулятивную торговлю, когда ты покупаешь или продаешь в зависимости от текущих тенденций на рынке. Такую деятельность я не называю инвестициями, я скорее называю это торговлей. В этом нет ничего плохого, и оно тоже может быть прибыльным, просто это требует отдельного внимания и времени. Приведу такой пример из буквально недавнего. Пару недель назад я обратил внимание, что эфир торгуется дешево относительно биткоина. Я взял часть своих биткоинов, продал их и купил эфир. После этого я подождал пару недель и увидел, что эфир относительно биткоина восстановился. То есть тот рост, который был у биткоина, через 2 недели эфир его тоже догнал. Я продал эфир и купил обратно биткоин, и в общей сложности у меня получилось примерно биткоинов на сумму больше на 10%, чем начальная сумма. То есть это пример того, что я занимаюсь и стратегией ДЦА еженедельно, но это мне не мешает пытаться ловить хорошие, удобные возможности на рынке, если такие возникают. Напишите в комментариях, нравится ли вам такой формат, и задавайте больше вопросов. Не забудьте поставить лайк и подписаться. Это поможет продвижению этого видео, а мне находить мотивацию для записи новых роликов. Желаю всем благополучия, добра и удачи в инвестициях.